Здравствуйте! Сегодня у нас в студии председатель правления Донецкой областной организации Союза писателей Украины Павел Кущ и секретарь правления этой же организации, он же главный редактор литературного журнала «Донбасс» Виктор Логачев. Здравствуйте! Здравствуйте, Павел Викторович. Доброго дня. И здравствуйте, Виктор Степанович. Доброго дня, да. Ну что, рад вас видеть в нашей студии, таких два руководителя передо мной. Что у нас нового в писательской организации, что, что написали, что издали, где были, что видели. Які книги принесли, Рассказывайте. хто слави? Хто вам... ну ви знаєте, ми почнемо бути з останньої такої події важливої, ви кажете, що написали. Ну, те ми вирішили взяти не те, що ми особисто написали, а те, що написали наші попередники. Оце ось ми започаткували антологію сучасна бібліотека Донбасу. Яка я вважаю, така буде дуже гарним подарунком всім любителям літератури. Потім дуже стане така в нагоді у школах, в вузах, де вивчають літературу рідного краю. Знаєте, була якась така ну, майже ну, дика ситуація, я вважаю. Колись я зустрічався в одній аудиторії з такими освіченими людьми і запитав: от назвіть прізвища донецьких письменників. Ну, знаєте, спільними зусиллями, вся аудиторія, там два-три ну, прізвища назвали. Це було ну, якось дуже, ну для мене особисто дуже неприємно вразило. А я знаю, що от Віктор Степанович давно цю ідею виношував, ще працюючи в журналі, Доброго, дуже, да. дуже довго ми і шукали спонсора, то я ще не був головою, але цю ідею ми часто там вже складали, який буде перший том, другий. Тому. Але, на жаль, жоден спонсорів тоді не знайшов підтримки. Ми, точніше, не знайшли підтримки. І тільки в минулому році ми, побувавши на прийомі міського голови Донецька Олександра Лук'янченка, розповіли про цей проєкт. Він зацікавився, йому це сподобалося. Він нам гарантував, що кожного року він фінансує дві книжки. Десь так у перспективі, ми думаємо, буде не менше десяти томів, поки mm -hmm. вийшли тільки два тома. Mm -hmm. От до першого тому війшли оті ті люди, яких вже давно немає, ті, скажімо так, першопрохідці літературного літератури нашому краю. Це письменники 20-х, 30-х років. От я думаю, Віктор Степанович нехай розкаже детальніше, він виношував ці ідеї спочатку. Тобто починається з 20-х, 30-х да, років, 20-го століття. Так, да. да. починаємо угу. безпосередньо з 23-го року, якраз коли почався, почав виходити журнал «Донбас», «Забой» тоді. Якраз початок літературного руху в Донбасі. Оце з цих людей ми починаємо, з цих авторів. Виктор Скажем, зарождение этого проекта прежде всего связано с тем, что время идет быстро, а людей, которые в свое время участвовали в процессе, в литературном процессе Донбасса, в общем-то все меньше и меньше становится, и больше того, что их забывают. То есть, то, что было в 20-30-х годах, годах, сегодня, в общем-то, как бы остаются на ну, полузабытие. И я думаю, что как раз это и хорошо что так случилось, что мы смогли все-таки воплотить в жизнь эту идею, именно это, чтобы сучастная библиотека Донбасс. Это э, я хочу сказать, что не во всех сегодня регионах Украины м -м, ну так, работают такие, по-моему, планопроекты. Э, э, ну, а нас радует, что все-таки нашлись люди, которые поддержали финансово, и мы смогли выпустить первые два тома. Mm -hmm. Мы уже знаем сегодня, что мы были после, вот вручили эти тома э, нашему мэру э, Александру Алексеевичу Лукьянченко. Вот. И он одобрил, сказал, что мы продолжаем очередные два тома. И опять, в чем вот, как, там, первые два тома? Какова, да. Какого их смысл? Прежде всего, мы как раз здесь, вот, в первом томе, в первом томе, я показываю, да, мы напечатали тех авторов, которые ну, напечатались в журнале «Забой». С чего и начинался именно литературное движение в Донбассе. Именно с этих авторов. Вот. Ну, просто если коротко, коротко, скажем, приехали сюда в Донбасс Слонимский, Михаил Слонимский и Евгений Шварц, актер, он привез своего друга к отцу, вот. они побывали в Бахмуте, и вот с того момента они подумали, почему бы не создать журнал «Забой», они его назвали журнал «Забой», и тогда в 1923 году, в октябре месяце, вышел первый номер журнала «Забой», Представьте себе, тиражом каким? 40 тысяч экземпляров. это действительно на сегодняшний день, это как какое-то откровение, но это правда жизни. Это действительно было так. Так что вот с этого начинается и история литературного движения в Донбассе. И здесь как раз вот в этом первом томе участвует как раз произведение всех писателей, которые начинали как раз в конце 20-х и начало 30-х годов свое время выходили и в Сибири, и в, на Урале, так называлась библиотека сибирского романа, уральского романа и так далее, и так далее. А я не знаю, чь, чего это мы ждали так долго. Ну, это может быть не столько ждали, все-таки это тоже, э, это и время, время, может. когда, ну, я так понимаю, что к истории надо возвращаться, потому что иначе забыли мы своих коллег, забудут нас потом. Нет, надо сказать, что сейчас лучше издают книги. Да, в Донецком... Ну, и вы же понимаете, что в Донецком крае, и да, да, да. Лучше бумага и обложка другая и так далее. Поэтому для истории пусть будет так. Ну, ну вы знаете, самое главное все-таки, что вот есть люди, которые поддерживают Вот то, что уже забыто мы сегодня, если продолжение этой темы, скажем, об этих mm -hmm. двух томах, об этих двух книгах, то, э, скажем, это же так получается, что 23-й год это было начало, э, скажем, выход первого журнала, Дон... забой, да, нынешнего журнала за Донбасс. Но на базе этого же журнала была основана писательская организация в Донбассе, в Донецке конкретно. Так что мы готовимся к юбилею не только 90 летия журнала Донбасс, но и Подождите, писательской юбилею организации. мы дойдем. Я мы понимаю. Дойдем. Но... Я понимаю, вы как главный редактор только бы от журнала Но, вот но не я, я как раз хочу сказать, что вот мы готовимся к юбилею писательской организации. И Следующий мы были на приеме, опять-таки, у Александра Алексеевича. И есть такой у нас тоже проект создать при Союзе писателей Нашей донецкой организации музей литературный я например только отвернулся с краснодара в краснодаре есть литературный музей в харькове я был сейчас только тоже днями был там есть литературный музей почему у нас нет в донецке так, но вам с... еще две комнаты надо добавить я да? думаю что все там есть где расположиться нашему музею мы уже разработали проект нет, но замечательно. Надеемся, что, что, Главное, что это что... началось. Главное, что есть поддержка. понимание, да. это... что это понимание, что Александр это необходимо. Алексеевич. Кто да, еще это... нас поддержит? Ну, спасибо ему. <laughs> мы, сказать, надо отдать должное. Человек да. у всех отношениях. Вы знаете, говорить, да. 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 вот, будущего музея, мы там тоже буквально по крихотке собирали. Там, вы знаете, в нашем в одной есть три фотографии, есть шаржи, там, что да, наши шаржи, да. да. там уже мы сделали. Но мы понимаем, что это только початок. И тому, когда договорились с Александром До речі, він перший раз за багато років у нас побував в організаціях. Ми їм це буде. Він залишився задоволений і підтримав цю ідею. Я думаю, там буде музей, куди можна буде гостей міста приводити, показувати, що справді тут почалась література, бо організація і журнал найстаріший в Україні. Ну, що літературний журнал, що донецька організація, Хорошо, вернемся к сьогоднішнього дню. Віктор Степанович, ви побували... У нас в Москве, в Харькове на прошлой неделе. Да. Рассказывайте, что там видели. Ну, так случилось, скучались? что у меня последние вот эти полтора месяца практически я постоянно в пути, в дороге. Вот я считаю, что мне посчастливилось быть участником собрания такого в храме Христа Спасителя, в зале церковных соборов в Москве, отмечалось 80-летие Валерия Николаевича Ганичева. Ну, кто не знает, я думаю, а должны знать все-таки такое имя этого, известно его. Он в свое время возглавлял э, «Комсомольскую правду». Он был редактором «Комсомольской правды». Много лет руководил э, журналом «Роман -газеты». Я с «Роман газеты». «Роман газеты», правильно. Да, да, долгое да. время он. В да. издательстве «Молодая гвардия». Вот почему именно я попал, скажем, на да. вот это мероприятие, я был приглашен. Я, так вот случилось, что я заканчивал Московский полиграфический институт, редакторский факультет. И на пятом Курсе нас направили на э, практику. Я попал в молодую гвардию, а он как раз был директором. Я, значит, нас собрали молодых людей, скажем, и Первым вышел директор, надо дать должное, как он нас наставлял, как он нас на путь истинный. И подчерка как раз как важно все-таки быть редактором не только общественно-политической, технической литературы, но в первую очередь художественной литературы. Ну вот и я, скажем, вот эту встречу у нас потом стали регулярными. Я бывал уже в Москве и с ним общался. Был в Террасполе, в Орле. Я приглашался на съезд писателей России. Mm -hmm. вот. И в данном случае вот этот вечер состоялся, я думаю, вживую. Я, к слову, надо же, пришел на этот вечер, увидел это, Владимира Крупина первым. Я да? таких хотел сказать. Владимира Крупина. Лихоносова не было. Но самое любопытное, знаете, настолько для меня было необычно и непривычно, значит, я, я же ожидаю своих знакомых земляков, наших Донбассов за кого-то. И вдруг ну, мне подают руку. Думаю, кто вы думаете? Э -э, Геннадий Зюганов. Ну, я, я тоже поприветствовал его. Но он пришел на этот вечер. Он записателя принял. Он правильно он, сделал, ну, я думаю, правильно что да, как-то, наверное, и узнал. Но ну, я хочу сказать, ну, вообще, сам кто, -то, кто там был, кто выступал? Вечер как был интересный. Значит, угу. где-то минут 30 выступал сам Кирилл, патриарх всей Руси. Э -э, Уганичева на Юбил. Но почему именно у Ганичева на да. юбилее, значит, там отмечалось как раз вот, был вечер посвящен Ушакову, адмиралу Ушакову. А Ганичева, Валерий Ганичев, написал роман «Ушаков. в серии ⁇ Жизнь да. замечательных людей ⁇ вот, ну и это было связано и вечер был посвящен и адмиралу Ушакову, и в том числе юбилею 80-летию Валерия Ганичева. Все это вместе. Поэтому Кирилл выступал. А, а почему? Он говорил? А почему? Потому что как раз вот так случилось, что когда после того, как роман вышел Ушаков, у Ганичева, да, он начал, так сказать, как раз вот поднял этот вопрос, чтобы его, ну, причислить к лику святых а, адмирал вот. Ушакова, да. И такие он этого добился. И Кирилл как раз стоял у Истокова вместе с Ганичевым. А вот Поэтому так. Кирилл рассказывал о, о самом Ганичеве, о том, как они вот, вот это все проводили в жизнь свою эту идею. Ну, я хочу сказать, что пришли поздравить этого человека такие как актеры, как Василий Лановой, да. вот, Михаил Ножкин. Его поздравила композитора Пахмутова, Александра Пахмутова и Дамран Вот. Ну, ряд многих писателей известные, которые, сказать, пришли там Владимир Куняев вот, и другие. Вот. Тоже в числе на сцену вышел Владимир Крупин, с которым мы пообщались перед тем, как прошло это мероприятие все в этот вечер. Вот. Ну, я думаю, что все-таки, как бы там ни было, а жизнь бьет ключом там, я вот обратил внимание на то, что... И даже вот такой момент, да, что когда и жизнь. мы были накануне поздравляли э, его с юбилеем, Канича Валерий Николаевич, да, вот мы вручили наша Донецкая делегация э, с нами был еще Сергей э, Валентинович Богачев, э, наш секретарь Горсовета, mm -hmm. мы вручили двухтомник, ему подарили юбиляру двухтомник, вот. Но э, вот во время этих бесед я обратил внимание на такую деталь. Ответственный секретарь Союза писателей, да, mm -hmm. готовится к съезду писателей Союза записать в России. И он говорит, тихо, тихо, говорит, сейчас я буду разговаривать с губернатором. То есть, понимаете, на каком уровне <с это <с происходит? Там поддержка идет. С точки зрения, скажем, и печатных изданий, Министерство культуры выделяет журналам деньги. И журналы выходят небольшими тоже тиражами, но выходят.